Как ты мог меня обмануть? Как можно играть с моими чувствами и лгать мне? Как? Перестань! Подойди! Не пойду! Алмаз! Нет! Хорошо, тогда я подойду и постою здесь! Алмаз, я делал все, чтобы не потерять тебя! Это все потому, что я влюбился в тебя с первого взгляда! Я не хотел, чтобы ты меня бросила, потому что я всего лишь водитель автобуса, понимаешь? Скажи мне, будешь ли ты любить меня, узнав об этом, а? Или ты тоже меня возьмешь и оставишь, бросишь? Скажи, ты бросишь меня прямо здесь, да, Алмаз? Тише, не говори так. Как я могу тебя не любить? Можно ли купить любовь за деньги, идиот? Алмаз, Каптагаль, Алмаз. Каптагаль.